сил, но когда выигрываешь такую сумму, никогда не знаешь, что будет дальше. За хорошую жизнь. Слушай, Эд, прости, что натравил на тебя адвоката. Да, я удивился, что ты сначала не поговорил со мной. Мы ведь старые друзья. Я знаю, я не знал, что он пойдет в суд. Да. Я говорил со своими страховщиками. Они говорят, что дорожные происшествия моя страховка не покрывает. Вот. 25 штук. Это много, Эд. Я не могу взять. Джордж, мы же как родные. Не хочу, чтобы мы поссорились. Бери. Спасибо. Спасибо. Мне пора. Надо на работу. Томми грозится тебя уволить. Велел заменить на 3 машинах сцепление. Не забудь выставить маховик. Механик в кресле. Скучно мне, если честно. Первый, кто попадет в голову за пивом, не побежит.